Директора компании Rain International Байрон Белка. Wow! Well, hello, everybody. So, what have you thought about today so far? Great information, huh? What do you think about some of the enhancements that Robert talked about? Okay. So, I mean, really, it's pretty simple. Instead of getting paid 2 levels of first order bonus, you can get paid 7. Все очень просто. Вместо того, чтобы получать бонус первого заказа с 2 уровней, вы можете получать 7 уровней. Instead of getting paid 1 level, your own customers, you can get paid 4. Вместо того, чтобы получать только со своих личных клиентов, вы можете получать клиентов 4 уровней. And so, really, what we're doing is we're allowing people that are going to build to go out there and benefit more off of the efforts. Если коротко, мы просто разрешаем, позволяем людям зарабатывать больше благодаря тем усилиям, которые они прикладывают. And that everybody has a chance now to participate in these bonuses because you're already in is a big deal. Теперь у каждого есть возможность получать такие бонусы, потому что вы уже в компании. Because I don't know if here in Russia it's like the United States. Я не знаю, похоже ли в этом плане Россия с Соединенными Штатами. But around the holidays, но в Штатах во время праздников people spend too much money. Очень много денег тратят. And in January, а в январе everyone's broke. Ни у кого нет ничего. Right? January, everyone's broke. В январе просто тишина. So who wouldn't like to have a couple extra $1,000 coming their way in the next couple of weeks? Кому бы захотелось заработать лишние, в кавычках, $2000 в течение следующих пару недель? Yeah, perfect time, right? Perfect time. Просто отличное время для такого заработка. All right, so the good thing is anybody that you get involved into the business, like Robert was saying before Wednesday, и как Роберт говорил, если вы подписываете кого-то до среды, not only counts for your qualification, не только их объем засчитается вам квалификацию, but you're giving them the chance to already be in before the change happens, so they start off getting the 4 levels of FOB. Но также у этих людей появляется просто невероятная привилегия, так как они подписываются еще по второму компенсационному плану, в воскресенье у них автоматически будет статус МРК. So you're doing them a favor. То есть вы поможете этим людям еще до подписания. You're helping them out. You want to take advantage of that the next couple of days. Так что используйте эти пару оставшихся дней, помогите людям. All right. So anyway, I am excited to be here. Я очень рад быть здесь. I want to thank Anna for translating for me. Хочу поблагодарить Анну за перевод. It's not easy. Я знаю, что это нелегко. My wife has a hard time understanding me in English. Моя жена не всегда понимает, что я говорю по-английски. So thanks, Anna. I appreciate you. What do you think about hearing from Victor? Как вам понравилось выступление Виктора? Yeah. The best way to know that something can be done Лучший способ понять, что что-то можно сделать, is if somebody's already done it. Это посмотреть на кого-то, кто это уже сделал. And we have people that have already done it. А у нас уже есть люди, которые что-то And you're going to сделали. hear from some more of those today. И сегодня вы услышите еще больше выступлений от этих людей. You heard from Victor. Вы уже слышали Виктора. You're going to get a chance to hear from Georg, another black rain diamond. А также перед вами выступит Георг, также черный бриллиант Rain. Марина. And so many other leaders that we have here У нас здесь столько лидеров, that have already shown that it can be done. которые показали, что это все возможно. And we're just getting started. И мы только начинаем. So I am excited for you. Я очень рад за вас. Because I know that we have a very, very bright future Потому что я знаю, что у нас очень светлое будущее. in Rain because of what we have. Благодаря тому, что у нас есть. Because people need what we have.
Потому что людям нужно то, что есть у The нас. reason that we've been around for 6 years, Почему мы уже существуем 6 лет? and that we're going to be around for 6 more, И еще будем 6, and 6 more after that, и потом еще 6, and 6 more after that, еще 6. is because it's built on something that really adds value. Потому что мы строим на чем-то очень важном. We've all seen companies go like this, right? Мы часто, правда, видим компании, которые так растут и падают. We've all seen the hype. Мы видели, как это происходит. But what we have is valuable and really adds value. Но у нас действительно есть качественные, важные вещи, которые нужны людям. See, I hit the top level of my first company when I was 28 years old. Когда мне было 28, я достиг наивысшего ранга в компании сетевого маркетинга, в которой был дистрибьютором. It was 20 years old. The company was 20 years old. Компании было 20 лет. It was $1 billion company. Это была уже миллиардная компания. And one of the things that frustrated me И кое-что очень расстраивало меня. is it was hard for the masses to win. Людям в массах было тяжело чего-то достичь в этой компании. It's one thing if somebody joins Когда кто-то присоединяется and they don't do anything. и ничего не делают, I can't do anything about that. я никак не могу помочь этому человеку. But if somebody joins, Но, например, кто-то присоединяется, has a desire, имеет сильное желание, works, работает, and the comp plan kicks them out, а из-за компенсационного плана у них ничего не получается, I have an issue. для меня это проблема. I don't think that's right. Я не считаю, что это правильно. And there's a lot of plans like that, Очень много планов таких существует. where most people have to start part-time. Когда многие люди начинают с частичной занятости, And we need something, and hopefully you can see we have something that masses can do part-time. и я надеюсь, вы видите, что в нашей компании люди могут начинать добиваться успеха даже с частичной занятостью. Victor mentioned Robert Kiyosaki. Виктор что-то говорил о Роберте Кийосаки. Yeah, I don't understand Russian, but I understood that name. Я не понял ничего с его русского языка, но это единственное, что я понял. Имя Роберта Кийосаки. And Robert said И Роберт сказал, that millionaires, most millionaires, большинство миллионеров are made in their part-time. стали миллионерами с частичной занятостью. It's not what they do to put food on the table. Они не делали что-то ради того, чтобы у них была еда на столе. It's what they do part-time that sets them free. Именно их частичная занятость в проектах помогла им стать финансово независимыми. So I believe that it's time for the masses to win. И я считаю, что настало то время, когда большие группы людей могут добиваться успеха. I believe it's time for the part-time builder to win. Я верю, что настало время, когда люди с частичной занятостью могут добиваться успеха. And you have to have a couple of things for that to work. Но вот что нужно для того, чтобы это сработало. Because I believe you deserve it. Я верю, что вы заслуживаете этого. I believe we all deserve it. Я верю, что все мы заслуживаем. I don't believe in scarcity. Я не верю в то, что люди должны чего-то бояться. I believe in abundance. Я верю в единство. There's enough for everybody. Каждому достанется частичка успеха. And I also believe that life is short. И также я знаю, что жизнь коротка. The last 2 weeks, За последние 2 недели I've been to 3 funerals. я посетил 3 церемонии похорон. And you know what? И знаете что? Here's what I've learned, and I think we all know this. И вот что я заметил. Я думаю, вы каждый согласитесь. You know, we can't take anything with us Мы ничего не можем взять с собой, except for our experiences, кроме нашего опыта, our relationships, наших отношений с людьми and the impact that we leave behind. и то, как мы повлияли на других людей. Can't take the cars, Не можем взять машины, can't take the houses, дома, but you can leave a legacy. но вы можете оставить You наследие. can change things. Вы можете изменять жизнь. You can make things better Вы можете делать жизнь лучше, for others around you. жизнь людей вокруг вас. And so, we don't have time to waste. У нас нет времени, чтобы просто так тратить его. If what we're talking about and what we do at Rain Если то, о чем мы говорим, и то, что мы делаем в Rain, is just marketing, это просто маркетинг, and it's not making a difference, и это не изменяет жизнь людей, I'm wasting my time. я просто зря трачу время. You're wasting your Не time. вы тратите Okay, время. we don't have time to waste. Но у нас нет этого времени, чтобы We don't get time back. потому что мы не можем вернуть время. So it has to be real. Так что нам нужно заниматься чем-то серьезным. And what I've learned is if you can help solve a big problem, Вы можете помочь решить серьезную проблему,
if you can give somebody value, Если вы дадите кому-то цель, more value than you ask for in return, и если вы дадите что-то большее, чем ждете взамен, then you're a giver, тогда вы, not a вы дающий, а не забирающий. not a taker. Не забирающий. And if you're a giver, И если вы дающий, you want to know what happens to success? знаете, что произойдет с успехом? It chases you. Успех будет бежать за вами. It tracks you down Он будет идти за вами, because you're giving. потому что вы даете, You're not just taking. а не просто забираете. And so, even though I saw success when I was 28, Несмотря на то, что я стала успешным, когда мне было всего 28, the industry changed my life, this industry. эта индустрия изменила мою жизнь. I needed to be able to look people in the eye Я хотел, чтобы я смотрел людям в глаза and say, I know you can do this. и честно мог сказать, я знаю, что ты это можешь. I needed to believe it. Мне нужно было верить в это. And I lost that in my first company. Но в моей первой компании я потеряла эту уверенность. And even though I was making a lot of money, Несмотря на то, что я очень хорошо зарабатывал, I got to be able to look people in the eye мне надо было с честностью смотреть людям в глаза and say, I know you can do this. и говорить, я верю, что ты это сделаешь. I believe you can. И я верю, что ты это сделаешь. And so I was looking, and I found Rain. И я начал искать и нашел Rain. And you know the story. И дальше вы историю, наверное, знаете. I started as a distributor. Я начал как дистрибьютор. The first time I heard about Rain, И впервые, когда я услышала Rain, I was sitting in a seat like you, я сидел так же, как вы, в зале, and I joined the company as a distributor. и я присоединился к компании как дистрибьютор. And an opportunity presented itself И я увидел большую возможность в этом. for the distributors to take over. Я увидел, что дистрибьюторы могут владеть этой компанией. And here we are. И вот они здесь. So this really is a company that's built by distributors for distributors. It's not a saying, it's the truth. И это действительно истина. Это компания, построенная дистрибьюторами для дистрибьюторов. Это не просто фраза, это действительно так. Okay, that's what we did. Вот что мы сделали. And you might say, well, Byron, you're the CEO. Вы можете сказать, ну, конечно, Байрон, ты генеральный директор, You're one of the owners. ты один из владельцев. Of course you're going to say these things. Конечно, у тебя есть заинтересованность все хорошее говорить. You probably get paid a lot of money to say these things. Тебе, наверное, хорошо платят за то, что ты так хорошо говоришь. Okay? And you know what? А знаете что? One day, that's going to be true. Я надеюсь, однажды так и будет. But not yet. Но пока это не так. Because right now we invest. Сейчас мы только инвестируем. We invest into our future, into your future. Мы инвестируем в наше будущее и ваше будущее. Rain has been around for 6 years. Rain существует уже 6 лет. Do you want to know how much money the owners have taken out of Rain? Знаете, сколько владельцы заработали с этой компанией? How many owner distributions we've paid? Сколько мы получили выгоды? Zero. Ноль. Zero. Ноль. So what do? Почему так произошло? We invest back into you. Потому что когда мы зарабатываем, мы это инвестируем в вас. 6 years old, 6 лет, 40 countries, 40 стран. crazy. Невероятно. 6 years old, 6 лет. doing our own back office now, right? А сейчас мы делаем свой собственный бэк-офис. That's a lot of money. Это очень дорогостоящий проект. Bringing a lot of professionals on the corporate side right now. Очень много профессионалов мы привлекаем со стороны сотрудников. That's a lot of money. Это также дорого. Okay, the CFO that we have right now, or somebody that we have over accounting, А человек, который сейчас отвечает за финансовую сторону компании, okay, he was 11 years the CFO он в течение 11 лет был финансовым директором for Walt Disney, в Walt Disney. and now he's working with Rain. А сейчас он работает с нами. We got people like Robert У нас есть такие люди, как Роберт. that have expertise, Это эксперты. that make my life easier Они делают мою жизнь легче. and your life И easier. вашу жизнь легче. Because, once again, this is getting big. Потому что этот проект становится огромным. So, I'm not saying these things because I get paid a lot of money. Я это все говорю не из-за того, что мне за это платят. I'm able to say these things Я говорю это все, because we paid a lot of money. потому что я за это заплатил много. We paid a lot of money. Мы заплатили много. Okay, millions, Миллионы. millions. Миллионы. I will never ask you to pay what I paid. Я не прошу вас делать подобные вложения. Never. Никогда. I won't ever ask you to go to more countries than I do. Я никогда не попрошу вас ездить по такому количеству стран, как езжу я. Okay, we need
We need to lead by example. Нужно, чтобы нами руководил пример. I won't ask you to do something I'm not willing to do. И я не попрошу вас делать что-то, что я не хочу делать. But what we want to do is show you how you can set yourself free. Но что я могу сделать, это показать вам, как вы можете стать свободными. So, a lot of companies out there, Итак, много компаний, a lot of products, существует много компаний, много продуктов, okay, but there's nothing like Rain. но ничего даже близко не похоже на Rain. And I truly believe that. И я действительно в это верю. Or we wouldn't have paid millions of dollars. Иначе я бы не делал такие миллионные вложения. These products, seed nutrition, changes lives. Эти продукты, основанные на семенах, изменяют жизни. It's not a product. Это не просто продукт, It's a category. это категория. Okay, now, you need to realize the difference. Нужно понять разницу. 99% of companies 99% компаний take an existing category and they enhance it. берут уже существующую категорию и как-то ее видоизменяют. They're category enhancers. И эти изменятели категорий, They take skincare and they make it better. они берут, например, продукты по уходу за кожей и делают что-то получше. They take something and they try to improve it. Они берут что-то существующее и делают лучше. That's not a bad thing. В принципе, это неплохо, But that's 99% of companies. но это 99% компаний. But there's something over here. It does not happen very often. Но здесь находится что-то, что не происходит очень часто. It's only happened a couple of times in history. Это, пожалуй, происходило пару раз во всей истории индустрии. And these aren't category enhancers. И это создатели категорий. They're category creators. Они создают категории. They grab a category Они берут категорию and they take it to the world. и делятся своей идеей с миром. Now, I love history Мне очень нравится история. because I love facts and numbers. Мне очень нравятся факты и цифры. And the reason I love them is because it's not my opinion. А потому что это не просто мое мнение. If it's history, you can go see it's history. Если это история, вы можете где-то прочитать и узнать, что это факт, история. If it's numbers, you can say it's numbers. That's not Byron, that's numbers. Если существуют какие-то цифры, то это цифры, это не мнение, например, Байрона. So if we look at the companies that had a category, Если мы посмотрим на компании, которые были основателями категорий, what do? что они делали? Because they had an advantage. У них была цель, And we can look at history, и мы можем посмотреть на их историю, and we can see what they did. и мы можем увидеть, что они делали. Now, a lot of people will say we're a category creator, А многие компании могут сказать, мы создатели категории, but they're not. но это не так. How do you know if it's a real category? Как можно понять, это категория или нет? You know if you can ask the question, which one? И можно понять это, если задать вопрос, какая категория. So if I said, let's talk about herbs, Например, если мы поговорим о травах, you could say, можно сказать, which one? какие травы. It's not a product. Мы не говорим о продукте. It's bigger than a product. Травы, категория трав это больше, чем какой-то продукт из трав. If I said, let's talk about essential oils, Или, например, если мы говорим о маслах, you could say, which one? можно спросить, какие конкретно It's a масла. category. Но это категория. So the companies that had a category, they have some things in common. Все компании, которые были создателями категории, у них есть что-то общее. The first ones, Первое, they did billions of dollars in sales. они заработали миллионы долларов в продажах. Fact, Это факт. not my opinion. Не мое мнение. Fact. Это факт. They created thousands of millionaires Они создали тысячи миллионеров. from just normal people like me. Они их делали из таких обычных людей, как я. And they helped millions of people with their products. И они помогали миллионам людей из-за их продуктов. Now, why am I so excited about seeds? И почему я так рад по поводу семян? Because if I said, let's talk about seeds, Потому что если я скажу, давайте поговорим о семенах, you could say, вы можете сказать, which one? о каких семенах? It's not a product, Это не какой-то конкретный продукт, it's a category. это категория. But Но it's the biggest category ever это самая огромная категория, которая когда-либо существовала, when it comes to nutrition. если мы говорим о питании. Because look at all these other ones that came before. Давайте посмотрим, что было до этого. Seeds encompass it all. Перед тем, как что-то появилось, сначала было семя. Before it was an herb, Перед тем, как выросло растение, what was it? чем оно было? A seed. Семенем. Before it was a super juice,
Перед тем, как появился какой-то сок, What was it? чем оно изначально было? A seed. Тоже семя? How do you say seed? Семя. Senior. Is that right? Kind of right. Close. All right. So before it was an essential oil, what was it? Перед тем, как появилось масло, изначально что это было? It was a seed. So this encompasses all the other categories. То есть эта категория включает в себя все категории, которые только можно подумать. Now, I'm a nice guy, Я хороший парень, but I'm still competitive. но я все еще пытаюсь конкурировать. I love to win. Я люблю побеждать. And so I love that it doesn't matter what somebody else does. И для меня не важно, что делают другие. They can use a moringa juice, Они могут продавать сок малинка, and I can use the seed. а у меня есть семя. It's more powerful. И я уверен, что They оно can более use this сильное. oil. Или кто-то использует I масла, can use the seed, more а у powerful. меня те же семена, которые сильнее, чем масло. So you know what we just did to the entire nutritional industry? They don't even know it yet. The nutritional industry doesn't even know it yet. Но индустрия питания еще не знает наш потенциал. But you know what we're going to do? Но знаете, что мы делаем? We're putting the entire industry in checkmate. Мы просто отодвигаем в сторону всю индустрию питания. If they have this juice, У кого-то есть сок, I have the seed. Checkmate. а у меня семена. Okay, check. We have something that's more powerful. We're going to the source of nutrition. У нас есть что-то, что мощнее, чем все, что может вам прийти в голову. Это источник всех питательных веществ. And because we're first, И потому что мы первые, that gives us some huge advantages. это ставит нас на уровень выше всех остальных. So we're not just trying to own this category in networking. Мы не пытаемся стать владельцами этой категории только в сетевом маркетинге. We're going to own this category in general. Мы вообще в принципе являемся владельцами всей этой категории. Okay, do you know right now we have over 15 patents? А вы знаете, что сейчас мы на данный момент получили уже больше 15 патентов On seeds. на семена. The seed nutrition. 15. So it's not like, I mean, somebody in the future could try to copy us, Например, если кто-то в будущем попытается копировать нас, but if we want to stop them, we got the patents. мы уже вперед от них ушли, у нас есть патенты. Now I want you to think about this. Подумайте об этом. What have you done to try to put food on the table? Что вы делаете для того, чтобы у вас на столе появлялась еда? To provide for your family. Чтобы обеспечивать вашу семью? Now I want you to think of this. What if, whatever you've done, А давайте подумаем вот о чем. Что, если бы вы, делая все возможное, you were the only one who could do it? вы являетесь единственным, кто может это все делать. Anybody outside your company couldn't. И все остальные не могут делать то, что делаете вы. If you were the only one who could do what you do, Если бы вы были единственным, кто может делать то, что делаете вы, does the opportunity for income increase? вырастет ли ваша финансовая возможность? Absolutely. Конечно. Absolutely. This is what we're talking about. И мы как раз об этом говорим. We have something that I believe will change nutrition. У нас есть что-то, что я верю искренне, изменит вообще индустрию питания. Because I want you to think right now in the world, А подумайте вот о чем. Сейчас в мире you can think of a sickness or a disease, anything you can think of in your mind. Например, подумаем о болезни, каких-то заболеваниях различных. I want you to ask yourself, И вот какой вопрос задайте себе. are there more people dealing with that, whatever you're thinking of? Are there more people dealing with that today than ever before? Сейчас страдают этими заболеваниями люди больше, чем когда-либо в истории человечества. No matter what you thought of, Неважно, там, о какой болезни вы сейчас задумались, the answer is probably yes. но в большинстве случаев да. So nobody can tell us there's not a problem. Никто не может сказать, что у нас никаких нет проблем. There's a huge problem. Заболевание – это серьезная проблема. Okay? And people need a solution. И людям нужно решение. Now, if I was playing basketball Если, предположим, я играю в баскетбол, and I had a couple of bad games, и я провел пару неуспешных игр, you know what my coach would say? знаете, что мой тренер скажет? Byron, Байрон, get back to the basics. вернись к основам. When you shoot the ball, Когда ты бросаешь мяч, are your feet square with the basket?
Правильно ли расположены твои ноги по отношению к корзине? When you shoot, Когда ты кидаешь, is your elbow in? правильно ли направлен твой локоть? Are you bending your knees? Правильно ли ты сгибаешь колени? Are you releasing? Правильно ли ты делаешь замах? You have to focus on the basics. Нужно фокусироваться на основах. Well, if we live in a world Если мы живем в мире, where we're more educated than ever before, когда люди более образованы, чем когда-либо, because if we want to know something, когда мы хотим получить какое-то знание, we can just get the information from the internet, right? нам можно просто зайти в интернет. Okay, so we're more educated, Мы более образованы, we have more у information, нас больше информации, but we're more sick. но мы больше болеем. You know what we need to do? Знаете, что надо делать? The same thing my coach would tell me in basketball. Нам нужно делать то же самое, что сказал бы тренер по баскетболу. You have to go back to the basics. Нужно вернуться к основам. There's nothing more basic Но нет ничего более основательного, than where all nutrition comes from. чем то, с чего начинаются все питательные вещества. The seed. Семена. That's the basic. Это основа. No seeds, Если бы не было семян, we don't exist. нас бы не существовало. No seeds, Не было бы семян, no life. не было бы жизни. That's why there's countries that have seed banks Вот почему есть страны, в которых есть банки семян, where they store them. где они хранят семена. So that if there's a war, Так, например, если будет война, nuclear bombs, какие-то атомные and взрывы, we need to rebuild the world, им нужно будет возродить мир, how do we do it? как это сделать? Seeds. Семена. If I take an apple Если я возьму яблоко, and I take this, and there's a table right here, и представьте, что здесь стол, and I put the leaf я положу листик, and the stem ветку, and the peel, таблетку, the fruit, да, плод, извините, and then the seed. и семя. If I put them all on the table Я все положу на один стол and we leave и уйду, and we come back in a month, и вернусь через месяц. everything is dead Все умрет. except what? Кроме чего? Okay, where's the power? Где вся сила? It's in the seed. Все в семени. It's in the seed. Все в семени. Okay, that's where we're going to get the nutrients. Вот откуда нужно брать питательные вещества. So that's why our products are powerful because they work. Вот почему наши продукты настолько мощные, они действительно работают. Now, I mean, one of the things that we have in our main product, salt, Один из основных ингредиентов, которые есть в нашем продукте сол and core, и кор, is the black cumin, это черный тмин. the Nigella sativa. Или на латинице Nigella sativa. Okay, this has been used for thousands of years. Он используется на протяжении уже многих тысяч лет. In the ancient books, В древних книгах it says, "Let food be thy medicine." говорится, пусть питание будет вашим лекарством. Right? And so they've been using, these things for thousands of years. Люди используют это уже на протяжении тысяч лет. I want to talk a little bit about something else, though. Но вот о чем я хочу поговорить. I want to talk about oils. Я хочу поговорить о маслах. Good oils and bad oils. Хорошие масла, плохие. There's a book that came out 50 years ago. 50, 50. Есть книга, которая была написана около 50 лет назад. It talks about fats that heal and fats that kill. Она называется «Жиры, которые лечат» и «Жиры, которые убивают». This is something that a lot of people aren't paying attention to. Это очень важный момент, на который люди не обращают внимания. But one of the things that we get from seeds Один из компонентов, которые мы получаем из семян, are good oils. это хорошие масла. Okay? Where do most people get omega-3s? Откуда большинство людей получают омега-3? Fish, right? Fish oil. Рыба. Okay? So we're dealing with mercury, we're dealing with toxins in the water. То есть мы получаем продукт, в котором уже есть различные отравления, токсины и так далее из воды. But omega-3 is good because it's an anti-inflammatory. Омега-3 хороша тем, что она имеет противовоспалительный эффект. Okay, we also need omega-6s. Также нам нужна омега-6. We need more omega-6s than 3s. И, между прочим, нам нужно больше омеги-6, чем омеги-3. Where do most people get their omega-6s? Откуда люди получают омега-6? Animal fat. Животные жиры. Animal fat.
животные жиры. Okay, but the problem with omega-6s from animal Но в чем проблема омега-6 из животных жиров? that they cause inflammation. Эти жиры, наоборот, способствуют развитию заболеваний и воспалительных процессов. In seeds, we get omega-3s, 6s, and your body can make 9s. It has 9s as well. Из семян мы получаем чистые омега-3 и омега-6, которые, попадая в организм, сами формируют омега-9. You want to know something about omega-6s from seeds? Вы знаете, очень важный момент по поводу омеги-6 из семян. Don't cause inflammation. Они не способствуют развитию заболеваний и воспалений. Animal causes inflammation, seed doesn't cause inflammation. Животные способствуют, и семян не способствуют. So, let me just show you, the black cumin seed's been used for thousands of years. Семена черного тмина используются уже многие тысячи лет. It's mentioned in the Old Testament of the Bible. О них даже говорится в Ветхом Завете Библии. They found it in Pharaoh's tombs. Они были найдены в гробницах фараона. They wanted to take it with them in the afterlife. Они хотели взять эти семена с собой в загробную жизнь. Cleopatra Клеопатра used black cumin oil on her face использовала масло черного тмина на своем лице for beauty. для красоты. Okay? Muhammad said that black cumin can cure everything but death. Мухаммед говорил, что семена черного тмина могут спасти от всего, кроме смерти. So they've been using it for thousands of years. Так что это используется многие тысячи лет. And today we're learning why. Сегодня мы научно узнаем почему. There's already 6 patents on black cumin. В мире уже существует 6 патентов на черный тмин. 5 in the US, 1 in the UK. 5 из них в Соединенных Штатах, 1 в Великобритании. You want to know what company is trying to get black cumin right now and trying to own it and patent it? Знаете, какая компания сейчас пытается получить все патенты на черный тмин, чтобы иметь эксклюзивное право на него? Nestle. Nestle's trying to own it. Okay? They're not going to be able to. Но этого не случится. But there's a lot of people are learning why this is powerful. Но люди начинают понимать, в чем мощь этого ингредиента. Do you want to know who has the most patents around processes that have to do with seeds? Знаете, какая компания имеет самое большее количество патентов по переработке и использованию черного тмина? Rain. Rain. Now here's the amazing thing. И вот что-то невероятное. Every one of these patents Каждый из этих патентов is on something different. касается каких-то разных направлений. One's on diabetes. Один диабета, One's on mutating cells. один на мутацию клеток, Okay, one's on improving the immune system. один на улучшение работы иммунной системы, Viral infections. инфекции, Okay, psoriasis of the skin. псориаз, Asthma. астма. Okay, I'm not making any claims, Я не пытаюсь делать каких-то медицинских заявлений, but these are patents that are on black cumin. но это конкретные патенты, касающиеся черного тмина. All right. So why do I want to bring that up? Зачем я об этом говорю? Well, one of the things that we need is I talked about. We need healthy fat. Я говорила уже о том, что нам нужны полезные жиры. Has anybody tried to mix oil and water? Кто-нибудь пытался смешать масла с водой? Doesn't work. Не работает, правда? Okay, if I go to the gym Если я пойду в тренажерный and зал, I'm sweaty и я потею, and I take a shower, я приму душ, but I don't use soap, I just use water. я не использую мыло, я использую только воду, Do I feel clean? я буду себя чувствовать чистым. No. How do I clean the oil off me? Как я могу смыть эти масла, жиры? You can't clean oil with water Нельзя смыть масла водой or vitamins или витаминами, or или antioxidants. антиоксидантами. You clean oil with oil. Мы смываем масла маслами. I take soap, Я беру мыло, oil, I can clean oil. это жир или масло, и я масло смываю маслом. Our triple black rain diamond, Наш тройной черный бриллиант, one of them, один Susie Kwok, из
She says that soap Она говорит, что соль is internal shampoo. – это внутренний шампунь. Okay? It's shampoo for your inside Это шампунь для наших внутренних органов. because it cleans out the bad oil Потому что он смывает вредные жиры. because of all the good oil. Благодаря тем You полезным have жирам. 60 trillion cells. А в нашем организме около 60 триллионов клеток. 55% of every cell, И 55% каждой клетки, cell membrane, так же как и мембрана, is fat. это жиры. 55% of your skin, 55% вашей кожи fat. тоже жиры. What's the fattest part of a chicken? А какая самая жирная часть у курицы? The skin. Это кожа. Why is the fat there? А почему там так много жира? It needs to be there to protect it, just like you. Столько жира в коже нужно для того, чтобы защищать курицу, в принципе, так же, как и человеку. 60% of your brain, 60% нашего мозга fat. – это жиры. You need it. Нам нужны жиры. Alzheimer's. Alzheimer's, when you lose your memory. А болезнь Альцгеймера, Yeah, they're saying that one of the things that causes Alzheimer's, говорят, что основная причина, почему происходит болезнь Альцгеймера, it's the shrinking of the brain. это уменьшение объема головного мозга. It's losing its good fat. А все это происходит из-за потери хороших жиров. Okay, go on a low-fat diet. А что если сесть на обезжиренную диету? And try to think straight. Тогда в нашем организме понижается количество полезных жиров. You can't. То есть этого нельзя делать. Right? And just like a door, if the hinges are squeaky, Например, как дверь, если она скрипит, if you want it to stop squeaking, и если вы хотите, чтобы она не скрипела, what do you use? что вы используете? Oil. If you want this to go more smoothly, И если вы хотите, чтобы мозги не скрипели, you need oil. вам нужны масла, The good kind. но хорошие Now масла. here's the problem. И вот в чем проблема. The fats we're getting there's more bad kind now than good kind. В наше время мы используем больше вредных жиров, чем полезных. Okay, we have antibiotics У нас есть антибиотики, and hormones гормоны in animals. от использования животных в пищу. So for example, like with these chickens, Например, как с этими курицами. what happens if one of them gets sick? Что произойдет, если одна из кур заболеет здесь? They all get sick. Все они заболеют. They can't let that happen. И производители не имеют права позволить этому случиться. So what do they feed them? Чем они их кормят? Antibiotics. Антибиотиками. Because they can't have them get sick. Потому что нельзя, чтобы они заболели. So even if you don't take antibiotics, Даже если вы не используете антибиотики, if you eat meat, если вы едите you мясо, do. у вас есть антибиотики в организме. So the fat's altered. Так что масла можно разделить. They have what's called trans fat. Существует такое понятие, как трансжиры. So anybody have Nutella? Кто-нибудь ест нутеллу? Okay, peanut butter, Ореховое any of масло? these things. How long can Nutella stay in your cupboard Сколько банка нутеллы может простоять на столе and not go bad? и не испортиться? How? Но как это происходит? See, they changed the fat. Они изменяют жиры. It's called trans fat. Это трансжиры. It doesn't go rotten. Это жиры, которые не портятся. But your body doesn't recognize it Но наши тела не замечают этот подвох, because it's not natural. потому что это не натуральное изменение So do you продукта. know what your body does a lot of times? И знаете, что очень часто наши тела делают? It stores it. Они начинают копить эти, It doesn't know what to do. потому что организм не понимает, что это такое, Stores что it. делать. Организм копит эти жиры. Big problem. Это большая проблема. That's why it's so easy to gain weight. Вот почему так легко набирать вес. This is off the Center of Disease Control website in the U.S. В Соединенных Штатах существует Центр по контролю заболеваний. Это скриншот с сайта. And this was in June of this year. Это было в июне этого года. And you know how many people are in the U.S.? Знаете, сколько людей в Соединенных Штатах? About 300 million. Около 300 миллионов человек. And this is what it says. И вот что здесь сказано. 100 million Americans 100 миллионов американцев are now diabetic страдают диабетом or pre-diabetic.
или находятся в фазе преддиабета. 100 million. 100 миллионов. A third. One in every third person. Третья часть, то есть каждый третий. So you can't tell me there's not a problem. Нельзя говорить, что это не проблема. There's a problem. Это проблема. And I know this is in America. Я знаю, что я говорю об Америке, But when I drive around, но когда я нахожусь здесь, guess what I see? знаете, что я вижу? KFC, KFC, McDonald's, M&M's, Twix. I start seeing everything I would see in America, right? Я начинаю здесь видеть то же самое, что я вижу в Америке. It's not just going to be in America. Эта проблема будет уже скоро не только в Америке. It's going to be a global problem. Это будет глобальная проблема. So let me show you something. Хочу показать вам Because кое-что. once again, Еще раз. it's not just America. Это не только касается Америки. This is from the Center of Disease Control. Это информация от Центра по контролю заболеваний. And I want to show you what happened in 20 years. Я хочу показать вам, что происходит за последние 20 лет. So this is in 1990, Итак, это 1990 год. and the states in the U.S. Это Штаты Соединенных Штатов. What percentage of people Какой процент людей are overweight страдают лишним весом or obese? или приближены к этому? So you can see the light blue is 10%, Светло-голубой это 10%, the darker blue is 10 to 14%. темно-голубой это от 10 до 15%. But let me show you what happens. И давайте посмотрим, что произойдет дальше. Okay, 91. 91. Oh, new color. Новый цвет появился. Now these people are 15 to 19% Это overweight. люди от 15 до 19%. 92. Второй, третий. Oops. Now everything's a light blue. Все стало светло-голубым. 10% in every state. Во всех штатах минимум 10%. 95, 96, 97. Oh, new color. Ой, еще один новый цвет. Now we got people that are over 20%. А сейчас это более 20% людей. 98, 99, 2000. Oh, new color. Еще один новый цвет. Okay, now we got people that are 25 states with 25% of the population is overweight. Это уже цвет, где 25% населения составляет. 2002, 2003, 4, 5. Ooh, new color. Еще один новый цвет. Now we got 30%. 30%. 2006, 2007, 2008, 2009. 20 years. Всего 20 лет. If I were to show you a graph Если бы я показывал эти графики from 1900 с 1900 to 1920, по a 1920, different 20 years, другие 20 лет, what do you think we would see? как вы думаете, что бы мы там видели? No change. Никаких изменений за 20 лет. What changed? Что изменилось? What we eat. То, что мы едим. You can't tell me there's not a problem. Нельзя закрывать глаза на то, что существует проблема. We talk about creating freedom. Мы говорим о том, чтобы быть We свободными. talk about financial Мы freedom говорим о финансовой свободе, and having the ability to choose. о нашей способности выбирать. Okay? How hard is it to do the things you want and have freedom when you're sick? Как тяжело говорить о свободе, когда вы болеете. That's not freedom. Это уже не свобода. It's not free. People are living longer, Люди могут жить дольше, but we're living sick longer. но мы можем жить дольше, будучи больными. Okay, our goal isn't to add years to your life. А наша цель не просто добавить лет к нашей жизни, The goal is to add life to the years, но добавить жизни к этим годам, so you live better longer, чтобы мы right? жили дольше и лучше. Not just have medicine keep us alive longer. Не чтобы медикаменты заставляли наши организмы жить дольше, See, let's live better longer. но чтобы мы жили лучше. Okay, now here's the last fat that is negative. И еще один вид жиров, который... I saved this one for last because it's the worst. Я говорю о нем в последнюю очередь, потому что это самый... And it's not even a fat, but it is. И это даже не жир, но я говорю о нем. It's petroleum oil. Это продукты нефтепереработки. Okay, our bodies Наши организмы, are not supposed to eat oil. они не предрасположены к тому, чтобы применять продукты нефтепереработки. Okay, but we do. Но мы их используем в пище. We put it on our skin. Мы их намазываем на кожу, We put it in our hair. на волосы, We put it on our face. лицо.
Okay? We use it in everything. Мы используем их везде. Okay? If I was going to make a sauce, let's say I was cooking, Например, я готовлю и хочу приготовить соус. and I was going to make a roux or a sauce, Я хочу приготовить соус. what do I start with? What's the base? С чего я начну? Какая основа для соуса? Maybe flour, Может быть, мука cornstarch. или мука из кукурузы. Okay, well, maybe you got to have a base. Нужна какая-то основа для соуса. Now, drugs are synthetic. Все лекарства в основном синтетические. They're not natural. Они не натуральные. So what's the base? Какая основа у лекарств? Petroleum oil. Продукты нефтепереработки. Okay, all pharmaceuticals are petroleum oil based. Все продукты фармацевтии, они основаны на продуктах нефтепереработки. Anything that's a food coloring. Все искусственные красители Oil. также являются So guess what? основой их My, продуктов нефтепереработки. my kids are probably going to eat an M&M. Наверное, мои дети иногда едят ММД. They're probably going to have a cookie. Иногда они едят печенье. So do you know what I know? Но знаете, что я I знаю? have to be cleaning that out. У меня есть возможность очищать это все. Okay, they got to be getting the good fats every day. Я слежу за тем, чтобы каждый день они использовали хорошие Now масло. here's one of the negative things about these petroleum oils. И вот в чем заключается отрицательный момент в продуктах нефтепереработки. They create something that's called a xenoestrogen. It's a hormone. Они вырабатывают в организме зеноэстрогены. So a woman is supposed to have more estrogen than testosterone. У женщин должно быть больше эстрогенов, чем тестостерона. A man is supposed to have more testosterone than estrogen. В организме мужчины должно быть больше тестостерона, чем эстрогенов. So what happens if you get extra estrogen from oil? А что происходит, если вы, например, из масел получаете больше эстрогенов в вашем What организме? happens if a woman has too much estrogen? Что с женщиной происходит, если она получает больше эстрогенов, чем нужно в организме? A lot of bad things. Много плохих вещей. I know one of the first things the doctors will do with a woman that has breast cancer, Первое, что делают люди с женщиной, которая заболела раком груди, they'll put them on a drug to lower their estrogen because they have too much. во-первых, они пропишут ей медикаменты для снижения уровня эстрогена. Right? But it's even worse for men. Но это еще хуже для мужчин. Okay, boys, if they get too much estrogen, they have more estrogen than testosterone. Если мальчики получают в свой организм больше эстрогенов, то эстрогена становится больше, чем тестостерона. And it's hard for a man to be a man when they have more estrogen than testosterone. Мужчине становится тяжелее быть мужчиной, если у него больше эстрогенов, чем тестостерона. So why am I sharing this stuff with you? Зачем я с вами об этом говорю? There's a lot of science, there's a lot of information behind what we have. Существует очень много исследований, много доказательств того, о чем я сейчас говорю. Because if we want to be able to put ourselves in a better scenario, Если мы хотим, чтобы наша жизнь была лучше, we have to find a platform, нам нужно найти фундамент для этой жизни. one that's bigger than us. Что-то, что больше, чем мы. We have to add value. Нам нужно что-то более ценное. We have to help solve something. Нам нужно научиться решать проблемы. And what I love about this is 1931. Это информация с конференции 1931 года. Dr. Otto Доктор Отто won the Nobel Prize заслужил Нобелевскую премию for bringing up and finding essential fatty acids, EFAs, healthy fats. Его находка заключалась в том, что он обнаружил незаменимые жирные кислоты. Вообще дал такое определение. But guess what he said? И знаете, что он сказал? He said if you deprive a cell 35% of its oxygen, Если вы уберете из клетки 35% кислорода, for 48 hours, и в течение 48 часов этого кислорода там не будет, it may become cancerous. эта клетка может стать раковой. So one of the things with petroleum oil, И что касается продуктов нефтепереработки, it's hard for oxygen to get through the cell membrane. эти продукты нефтепереработки не дают кислороду попадать в клетки. Got to get it out. Поэтому нам нужно эти продукты нефтепереработки. Okay, here's another thing right here. He says these special fats, Он также сказал, эти специальные жиры, one, they help carry sufficient oxygen to the cell.
не только помогают необходимому кислороду попадать в клетки, but another thing they do, но также они, they must be supplied from outside the body. эти незаменимые жирные кислоты должны попадать в организм извне, то есть их есть надо. Our bodies don't make them. Наш организм сам не вырабатывает эти жиры. We have to consume them. Нам нужно применять их, есть. Now, why is that important? Почему это важно? Like I said, we can't waste time. Как я уже говорил, нам нельзя просто так терять. So let me put my business hat on. И вот что я хочу сказать. If I'm going to focus on something, Если я хочу на чем-то фокусироваться, for example, I would never sell neckties. я бы никогда не занялся продажей галстуков. It's not because I don't like them. Это не значит, что они мне не нравятся. I have a lot of them. У меня много галстуков. But who needs them? Но кому они нужны? Does every man wear one? Ну, каждый мужчина носит галстук. Do kids have them? У ваших детей есть Do галстук? women use them? А женщины используют Okay, галстуки? the demographic is small. Мы ограничены демографически. If we're going to promote something, Если мы хотим что-то промотировать, we want the biggest demographic. мы хотим, чтобы аудитория была большая. Who needs essential fatty acids? Кому нужны незаменимые жирные кислоты? Everyone. Всем. From cradle to grave. Начиная от рождения и до смерти. Who needs what we have? Кому нужно то, что есть у нас? Everyone. Всем. Another thing is, what does it say right here? They must be supplied from outside the body. How often? Что здесь сказано? Их нужно применять, есть как часто? Every day. Каждый день. Every day. Каждый день. Here's another thing. И вот еще важный момент. And nothing negative. I'm not trying to say anything negative. Не хочу быть негативным. I would never sell Tupperware. Would never sell Tupperware. Я бы не хотел заниматься продажей Tupperware. Why? Почему? Because it has a lifetime guarantee. Потому что они дают гарантию пожизненную. When I sell one to somebody, Когда я это кому-то продаю, they don't need it. им больше уже Anymore. новое покупать не надо. I will find somebody else. Мне нужно идти искать другого покупателя. I want something that disappears. Я хочу что-то, что будет постоянно покупаться. Because if it disappears, Потому что если у покупателя заканчивается what do people need? продукт, что ему нужно делать? More. Больше. And if they buy more, И если они покупают больше, do you want to get paid one time or do you want to get paid again and again and again and again and again? вы хотите заработать один раз или постоянно зарабатывать, зарабатывать и зарабатывать? It's called residual income. Это называется остаточный доход. It has to disappear. Нужно, чтобы продукт заканчивался у покупателя. See, that's why what we have is so powerful. Вот почему то, что есть у нас, настолько мощно. Okay, we have the team put together. У нас есть команда, Like I said, we have the patents. у нас есть патенты, We have the category. у нас есть категория, We have the manufacturing. у нас есть производство, We're going to have the back office. у нас будет новый бэк-офис, We have the comp plan. у нас компенсационный план есть, We have it all. у нас все есть. There's only one variable. Есть один момент, What is it? что здесь может меняться во всей этой схеме. Each of you. Это вы. What are we going to do with it? Что вы будете делать с тем, что есть у нас? Are you going to use it to change your life? Будете ли вы использовать то, что есть у нас? Are you going to use this to bless other people? Будете ли вы это использовать, чтобы благословлять других людей? It's up to us. Все зависит от нас. But guys, we can wait 5 lifetimes. Мы можем 5 жизней ждать. I don't know if we'll find something like this again. Но не знаю, найдете ли вы подобное When are возможность. all of these things going to line up again like this? When are all of them going to line up? Найдете ли вы что-то, где все будет так же выстроено, как здесь? Okay, I don't know. Не знаю. But here's what I do know. Но вот что я знаю. They're lined up now. Сейчас это есть. They're lined up today. Сегодня у вас это есть. We have it here. У нас это есть здесь, сейчас. Okay, and that's a blessing. И это благословение. And that's why I work as hard as I do. И вот почему я работаю так усердно. That's why my girls had a Christmas dance concert last night. На прошлым вечером у моих девочек был рождественский концерт на их танцах. And I'm here. А я здесь. I want to be there. Я хотел быть там. But I understand Но я понимаю. what has to be done. Я знаю, что нужно сделать. Okay, we have to sacrifice. Иногда нужно жертвовать. And there's going to be a lot of things I'm able to do Но все же у меня есть много вещей, которые я могу because of делать the sacrifices today. из-за того, что я жертвую сейчас. How many people are going to go to bed tonight here in Moscow Сколько людей сегодня пойдут спать в Москве, that are dealing with a problem
у которых есть проблемы. But if they knew and they had seed nutrition in their life, Но если бы они знали, и у них были продукты, основанные на семенах в их жизни, they might not have to do it. возможно, у них не было бы этих This продуктов. isn't just an opportunity. Это не просто возможность, It's a responsibility. это ответственность. Okay, I believe when we're blessed, Я верю, что когда мы благословлены чем-то, we need to bless. нам нужно благословлять других. When we're given, Когда нам что-то дано, we need to share. нам нужно делиться. And that's why we've chosen this model. Вот почему мы выбрали эту модель. These products are so powerful, Эти продукты настолько мощные, we could put them in health food stores. нам можно было бы разместить их в магазинах, I could go to the hospitals. или я мог пойти по We could больницам, go to the doctors. мы могли пойти по врачам, We don't have to use distributors. мы могли бы не использовать дистрибьюторскую сеть. We don't have to share. Нам, в принципе, не надо делиться. Okay? We could be successful. Мы могли бы быть But успешными. guess what? Но знаете что? I love networking. Мне нравится сетевой маркетинг. This has changed my life. Он изменил мою жизнь. I want to share. Я хочу делиться. Most people that have something this good, А большинство людей, у которых есть что-то такое же хорошее, they don't share. они не хотят делиться. We're sharing. А мы делимся. We've invested the money. Мы инвестируем деньги. We've invested the millions. Мы инвестировали миллионы. And we're saying, hey, here's a platform. You help us. И мы говорим, эй, посмотрите, мы уже все подготовили. Take this to the world. Теперь вы делитесь с миром. And we'll all win. И все мы вместе победим. We'll all win. Все победим. Okay? Because I love this. Мне это нравится. I know you can do it. Я верю в вас. I know you can. Я знаю, вы можете. I know we're going to come back into Russia in the future. Я знаю, что в будущем мы вернемся в Россию, And we'll be in an arena и мы будем на большом стадионе with thousands and thousands. с тысячами и тысячами людей. And it's not just about Russia. И я говорю не только о России. It's about the world. Это будет по всему миру. People don't even know we exist yet. Многие люди даже не знают о том, что мы существуем, And we're here now. а мы здесь и сейчас. Such a blessing. Это такое благословение. So I feel honored to be a part of it. Я чувствую, я рад тому, что я здесь нахожусь, To be teamed up with you. что могу быть частью вашей команды. I'm excited about our future. Я с радостью жду увидеть, что нас ждет в будущем. We have a lot of amazing things coming У нас много интересного произойдет в that будущем, you don't even know about. и вы даже не догадываетесь, что They're going to change lives. мы изменим жизни. It's going to just get better И все станет еще and лучше, better. еще лучше и лучше. So thank you so much. Спасибо Let's большое. make it rain, everybody. Appreciate you. Thank you.